Всем здравствуйте! Сегодня у нас в ремонте Opel Omega B по ВИН-коду 2001 года с передним правым ударом. Удар достаточно сильный, правый лонжерон практически превратился в гармошку, поврежден подрамник, жеванный капот, досталось левой стороне, в то время как двери, судя по зазорам, стоят в своих проемах. Вы просили мясо, вы на канале Автокрафт, мы начинаем ремонт. Ремонт, как всегда, начинаем с наиболее поврежденного места. В данном случае это передний правый лонжерон. Таких деформированных лонжеронов я не видел уже давно. Он не просто сломан в каком-то месте и загнут. По всей своей длине, от заднего болта до буксировочного крюка, он практически измочален. Также видно повреждение подрамника. Силовую башню стапеля ставим так, чтобы вытяжка происходила вперед и в правую сторону, как бы в сторону удара. Переставляя тиски, постепенно вытягивая поврежденные элементы моторного отсека, пытаемся вернуть уцелевшие детали в первоначальное положение. Мы решили оставить правую чашку, левую чашку с направляющей крыла и с лонжероном мы лишь поправим, отсверлив телевизор. На краях брызговика металл достаточно тонкий, поэтому не удается с первого раза вытянуть погнутый металл. Металл отрывается, мы его подрезаем, перехватываемся и опять натягиваем. Также и с лонжероном. Вытащив заднюю часть лонжерона, которая уходит под кузов, переднюю деформированную часть просто отрезаем за ненадобностью. После этого переходим на левую сторону и, вытягивая остатки телевизора вправо, ставим направляющую крыла, чашку и лонжерон в нужное нам положение. Такой донор нам достался. Учитывая, какого года автомобиль, и это все-таки Opel, состояние донора очень приличное. Он не ржавый, чуть-чуть забрызган маслом и на первый взгляд не битый. Разметив, начинаем отрезать и отсверливать от донора те детали, которые нам нужны. Направляющие крыла отрезаем чуть больше, чтобы в последующем при вварке донора в кузов швы не находились на одной линии. Со стороны колеса брызговик от чашки решили отсверлить, чтобы потом приварить его к кузову внахлёст, как это делает завод-изготовитель.
Там, где нельзя дотянуться болгаркой, металл дорубаем зубилом. Отделенную правую чашку за ненадобностью убираем и переходим к левой стороне. Здесь мы отсверливаем телевизор, так как ни брызговик и ни лонжерон нам не нужны. А так выглядит кузов, подготовленный к сварке. Места будущих швов зачищены от краски и от антикора. Как вы видите, лонжерон в том месте, где мы его обрезали, не имеет никаких усилителей, так как усилителем является подрамник, а лонжерон лишь его держит. И так как завод не вварил в лонжерон никаких ребер жесткости, соответственно и мы не будем вваривать никаких усиливающих пластин. Также зачищены все места будущей сварки на доноре. Там, где металл будет ввариваться внахлёст, мы прогрунтовываем специальным цинковым сварочным грунтом. Так он выглядит. Кому интересно, можете посмотреть в интернете. Грунт наносится в 2 слоя. Завод-изготовитель гарантирует, что после вварки деталей грунт должен остаться внутри шва. Подставляем донора к кузову, фиксируем его на новом подрамнике. Делаем прихватки и, сверяясь с размерами, ставим его в нужное нам положение. Измеряя подкапотное пространство, нам стало понятно, что чашка смещена в сторону моторного отсека. Собираем морду, и по зазорам это подтверждается. Это вполне нормальное явление при таких повреждениях. Дотягивать будем по ходу сварки донора. Опять разбираем морду, увеличиваем количество прихваток и вытягиваем чашку вправо и вперед, постоянно сверяясь с размерами.
Вытянув чашку, обвариваем направляющие крыла изнутри и, убедившись, что все стоит в размерах, мы еще раз собираем морду, чтобы быть уверенными, что и зазоры все будут ровными. Убедившись, что все сделано правильно, убираем крылья, фары, бампер и начинаем обваривать. Брызговик привариваем сплошным швом, так же как и лонжерон. После этого переходим к направляющей крыла. Внутренняя часть уже проварена, поэтому прикладываем наружную накладку и обвариваем ее. Переходим к сварке лонжерона снизу. Два болта подрамника мы открутили, он опустился вниз. Это дает нам хороший доступ к шву. Развернув ступицу, провариваем сплошным швом. Переходим к сварке телевизора с левой стороны. После того, как все швы проварены, зачищены и обезжирены, везде на открытый металл наносим кислотный грунт. Его перекрываем грунтом-наполнителем. А в связи с тем, что хозяин нам сказал, что в малярку машина попадет еще не скоро, решили сверху швы перекрыть черным акрилом. Так выглядит автомобиль после выварки донора и обработки сварочных швов. Это вид со стороны моторного отсека. А так выглядит шов на брызговике и на лонжероне со стороны колеса. Хозяин просил больше ничего не делать, так как он будет антикорить как с левой, так и с правой стороны колесные арки. Так выглядит конечный результат наших трудов. Мы собрали все, что смогли. Это крылья, капот, бампер, фары. Правая фара из 4 кронштейнов имеет только 2, и поэтому визуально она утоплена немного вовнутрь. Закрепить ее нет никакой возможности. Также отсутствует замок капота и кронштейн крепления бампера под правым крылом. А в остальном все зазоры ровные, соответствуют заводским.
Друзья, мы стараемся снимать для вас интересные видео, а вы в свою очередь не ленитесь что-нибудь нажимать под ним, писать комментарии, а самое главное, не забудьте подписаться на наш канал. Мы переходим к следующему автомобилю. До новых встреч!